Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить очень простой и легкий рецепт вкусного печенья творожного – цветочки. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне! В миску отправляем одно яйцо и желток и белок вместе, щепотка соли, Сюда же добавляем 30 мл растительного масла, 1 столовую ложку цедра апельсина, либо лимона. Если вы не добавляете цедр, можно добавить ванильный сахар, либо экстракт ванили, либо ванилин. Тесто готовится очень быстро. 60 г сахара, 200 г творога. Творог у меня сухой. Я его обычно отвешиваю на ночь, чтобы не было много влаги. Если у вас будет много влаги, то вам придется много добавлять муки, и печенье не будет нежным. Поэтому нужно стараться покупать либо сухой творог зернистый, вот как у меня. Я его готовила в домашних условиях, либо покупайте жирный творог, лучше для печенья. Все хорошо смешиваем менчиком. Я очень люблю, когда в твороге присутствует ванилин или ванильный сахар. Поэтому немного добавлю все-таки для аромата. Все хорошо смешиваем. У меня творог немножко зернистый. Если вы не хотите, чтобы он виднелся в печенье, то вы можете его погружным блендером растолочь. Я люблю, когда крупинки творога видны в печенье, в готовом изделии. Вот такая масса у нас получилась. А сейчас добавляем муку и разрыхлитель. Венчик нам уже не понадобится. Добавляем 180 грамм муки. И сюда же 1 чайную ложку разрыхлителя. И сразу замешиваем тесто. Собираем тесто в комочек. Оно очень благодарное, очень податливое. Вот такое тесто у нас получилось. И сейчас мы его вот в такой жгут, в колбаску и делим на кусочки. У нас получилось 16 кусочков по 34 грамма. И сейчас скатываем в ровный шарик. Выкладываем на тарелку и сразу будем формировать печенье. Духовка у меня уже включена на 180 градусов. Буквально чуть-чуть подсыпаем мукой. Долго раскатывать не нужно. Даже можно пальцами. Делаем вот такие надрезы, не до конца. Можете сделать больше, можете сделать меньше. И вот так заостряем. Получается очень красивый цветок. Пользуйтесь мукой, чтобы у вас не прилипало. Вот так немножко оно еще увеличится. Вот такая красота. И на противень. Отправляем вот так. И выкладываем немножко на расстояние. Цветочки наши готовы. И сейчас вот этим приспособлением будем делать углубление. Я обваляю в муке, чтобы не прилипало. И вот так. И сейчас клубничный джем отправляем. В это отверстие маленькая ложечка, либо можно конвертика. И верхушку округляем. Посмотрите, какая у нас тут поляна с цветами. Красивая. И сейчас отправляем в духовку на 180 градусов. Выпекать будем 15-20 минут. Смотрите по особенностям вашей духовки. Возможно, у вас это будет гораздо быстрее. Отправляем в духовку, включаем вверх-вниз. Итак, наши цветочки готовы, наше печенье готово. Посмотрите, как они пропеклись великолепно. Можно, конечно, их более светлее оставить, но я решила их лучше пропечь, чтобы они были вот такие золотистые с красивым золотистым колером. И сейчас сверху посыпаем сахарной пудрой слегка. Такое печенье очень красиво смотрится на праздничном столе, да и на обычном семейном чаепитии можно порадовать своих близких. Печенье получилось очень вкусное, в меру сладкое, творожное-творожное, и джем здесь играет немаловажную роль. Всем настоятельно рекомендую приготовить по этому рецепту. Итак, дорогие друзья, если вам понравилось мое видео. Ставьте лайк, поддержите наш канал лайком. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Активно участвуйте в судьбе канала. Подписывайтесь на телеграм-канал и смотрите видео в текстовом варианте на Яндекс.Дзен. Мы уже давно открыты. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь. Не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Пишите в комментариях, как получается у вас. Я вам буду очень признательна. Я желаю вам всего самого наилучшего, здоровья и до новых встреч на канале. Вкусная еда с Хадиджей. Пока-пока, друзья.